Минемчә, Зөлфиянең әһәмияте ул Мәскәү өчен генә түгел, ул бөтен галәм өчен бик әһәмиятле шәхес. Ш хәрефеннән зур ш хәрефеннән шәхес, чөнки Зөлфия ул үзенең җырларында яши һәм ул татарлар шуннан да бөтен дөньяга таралганын аңлата һәм татарларга дөньяны кертә. Чөнки Зөлфиядә Австралия әһәмнәре, шул ук минемчә гарәп әһәмнәре, яһүд әһәмнәре яңгырый һәм ничектер бик тулы канлы татарларның тулы канлы халык икәнлеген ул аңлата һәм безгә үз телебезне, үзебезне яратырга өнди. Шуңа күрә Зөлфия искиткеч шәхес.
сегодня впервые была на таком концерте. Мне было очень любопытно послушать Зулю, узнать новый подход к татарской песне. И он мне показался как минимум любопытным, интересным, самобытным. Это было элегантно, вкусно и стильно. Мне понравилось. Я думаю, это было какое-то новое дыхание, новое веяние. И татарской публике, я думаю, было интересно взглянуть на татарскую песню и с этого ракурса. Мне было просто интересно узнать о певице, которая сама родом из Австралии, но она не забывает свои татарские корни и пишет песни на своем родном языке, исполняет. А какие песни знаете Зули? Это сложный для меня вопрос, потому что я совершенно недавно о ней узнала, и, наверное, этот концерт будет моим знакомством с ее творчеством.
недавно узнали вообще такой певицы и стали слушать и вместе с мужем, и вместе с детьми. Нам очень понравилось, прослушали практически все ее альбомы. И, в общем, сейчас с нетерпением ждем первого личного знакомства. Какие песни нравятся особенно? Ну, вместе с детьми «Дети подземелья» — это хит просто. А татарское что-то? Тоже замечательно в плане музыкальном. К сожалению, я не знаю татарского, поэтому сейчас название вам не смогу сказать. Я первый раз на концерте с Зулей Камаловой, и я под большим впечатлением от профессионализма каждого музыканта, и все это вместе получилось. Потому что я не знаю, что сказать, потому что мне понравилось все. Мне понравилось, как она доносит смысл песен. Oh
песен. Мы сегодня их вам представим. Скажите нам, пожалуйста, кто из вас нас видел раньше? О, отлично, так что хорошо, вам наши старые песни уже надоели, наверное, да? Теперь мы вам споем новую песню. Она на народные слова. Есть у меня книжка дома, мне ее подарили очень хорошие друзья. Она называется «Татарша дурт юлак», значит, четверостишие. Четверостишие, которые люди исполняли на разные темы. Мелодии, очевидно. Вот, и одна из этих тем «Жир турунда жир». И вот эта песня, она так и называется «Жирлык але». Это наша современная интерпретация темы песни о песне. Жирлык әле, жыр күңелне ошау, жырлау күңелне ошау, кайгыларны басау. Жырлык әле, берне түгел икене, жырламас идем, дуслар икене. Siz bigrakta süykümlü. Jırlık dostlar, jırlık elle. İş bulsan, işte bulsan, onda bulsan, tuğanla, köngüle bulsan. Jırlıyım elle, jırlıyım elle, jırlıyım elle, bir bulsan. Yüreğimden arzular bozulmuş nişlim son. Jırlıyım elle, jırlıyım elle, jırlıyım elle, aldıydım. Jırlamaz idem, min alt idem, dostlar durayım idem. Jırlayım elle, jırlayım dostlar, jırlayım elle, sigezden. Jırlamaz idem, dostlar, sigezden, büyük siyah, uzakızdan.
Зуля наша подруга, мы ее знаем, наверное, как мы вместе познакомились. Зуля пела на нашей свадьбе, она наша подруга, поэтому мы очень субъективны в восприятии Да, ее она творчества. нам устроила концерт даже на нашей свадьбе. Было очень здорово. Мы Это ее было очень любим. 13 лет назад, как раз в сентябре. Да, мы ее очень любим, стараемся посещать все ее концерты. Вот. Она очень душевный, замечательный человек, очень интернациональный И само добро. А что скажете про татарское творчество? Нам ничего не понятно, потому что мы татарского языка не знаем, но песни очень хорошие, душевные, даже не понимая языка, понятно о том, что песни очень хорошие и проникают в самое сердце. Самое главное, что и на татарском языке, так же, как и на русском и на английском, ее творчество универсально. Это очень круто звучит. И классно, что эта традиция продолжается, и Зуля татарский язык несет и на другие континенты тоже. Вот за это ей огромное спасибо, и музыкантам всем тоже. Конечно, я бы не стала переводить историю этой песни, но для тех, кто не понимает татарского, может быть, им будет интересно. Возможно, они слышали о том, что есть такая загадка. Загадка про то, как человек, у которого есть капуста, коза и волк, хочет перевести груз на другую сторону реки. И как он это должен сделать? Это невероятно сложно, потому что коза хочет съесть капусту, волк хочет съесть козу. И вообще, что там делает волк в этой компании? Торта, коршен,
с большим удовольствием приехала на этот концерт, когда вот буквально в последний момент узнала об этом концерте и прилетела, отложила все дела и с большим удовольствием провела сегодняшний вечер на этом концерте. Классно. Зулю я знаю давно, ее творчество знаю давно. Мне очень нравится ее манера исполнения. Она очень необычна и альтернативна нашей обычной популярной татарской музыке, за что и больше мне всего и влюбилась. Вот. И я очень рада, что она сейчас в России, что мне бы очень хотелось, на самом деле, попасть еще на Таткультфест, который был вот на дне Татарстана. И хотелось бы, чтобы она почаще приезжала. Оно такое очень красивое, одухотворенное, я бы сказал. И при этом само музыкальное выражение очень многогранное, современное и сложное. Мне понравилось, что одновременно здесь как бы и татарская музыка, и при этом очень современная, красивая и сложная музыка. Джаз, рок. Ну вот насколько я как непрофессионал могу это определить, вот это мне очень понравилось. Такая очень многогранная музыка на татарском языке. Вообще великолепно, волшебная, я бы так сказал. Есть у меня очень много песен на тему сказок. Они вдохновляют меня, эти сказки. И следующая песня на тему сказки «Су анасэхэм ятим хос». Это не та же самая сказка про Сонасу, которая известна по произведению Габдуллы Тукая нашего всего, а другая народная сказка тоже про тот же персонаж, водянку, которая
очень-очень привлекательно для некоторых людей. И своими длинными волосами их затягивает в воду. I've been working with Julia for a long time, maybe 20 years, no, 15, 16 years. And and she introduced me to Tatar music, and it's very unique music. There's nothing else like it. It has very Asian melodies with maybe some Turkish ornamentation, but with some Russian instruments. So it's a very interesting combination.
Мне, в общем, понравилась очень та ловкость, которой Зуля уходит от легкого восприятия публикой, да, и что она могла бы, очевидно, играть вот так, как там в конце или там пару песен в середине, а все время уходит от этого, очевидно, понимая, что она делает не во благо публики, и это мне очень понравилось. Гансе Христиане Андерсене, если, может быть, вы знаете, что у него была довольно трагическая судьба, он потому, наверное, и писал такие грустные сказки. Очень много нового. Австралийская группа приехала со мной, в которой 2 новых музыканта. Очень у нас прекрасная новая кларнетистка, как вы уже услышали, и барабанщик. А также мы привезли несколько новых вещей, новые песни, которые мы специально готовили для Таткультфеста, на котором мы выступали в Казани и в Москве.
Вот, и я не знаю, мы очень готовились. Но я все время на связи, потому что соцсети, все это есть, и я, в общем-то, на какой-то степени слежу, там, что происходит, там, Узгарыш или какой-то идет, например, да, или, конечно, не столько за попсой я слежу, но вот вся альтернативная там тусовка, которые Илья Скафаров, Ями Мьюзик, я, в общем-то, стараюсь следить, сколько там новые имена. И мне очень приятно, что эта как бы ниша, она растет, очень много разных коллективов, и ребята что-то интересное делают и в театре, и в литературе, и вообще. То есть это очень меня радует. Конечно, всегда люди там ругают эстраду и все такое, но я считаю, что как бы делаются шаги и в направлении развития других жанров, других направлений, которые я считаю важны для здоровья экосистемы, как бы вот всей вот татарской культуры, что понятно, что эстрада всегда это мейнстрим, это всегда большинство, но всегда должны быть и другие какие-то направления, которые, может быть, не так массовые, но тем не менее они делают культуру интересней, они делают ее богаче. Вот я как раз этим и занимаюсь, и даже некоторые считают, что я единственный человек, который это делает за границей вот в таком масштабе, хотя это, в общем, не я не знаю, как это назвать. Это не то, чтобы я там какая-то звезда огромная, да, но я пытаюсь, когда я выступаю на разных языках, татарский один из моих языков, и всегда я рассказываю, что это такое, кто такие татары, потому что, в общем-то, австралийцы не очень хорошо понимают, где это, что это. В Европе чуть-чуть получше с этим, но тем не менее, как бы это моя какая-то миссия, можно сказать, да, что я всегда рассказываю, что корни мои татарские, и я пою на татарском. Но мне очень приятно всегда возвращаться, потому что здесь, особенно вот в России, в Татарстане, меня ценят, в плане они понимают, что я делаю с этой музыкой, что я пытаюсь с этим делать, и я знаю, что они понимают, насколько это какое-то новое веяние. Как сохранить язык? Надо, чтобы язык был актуален. А чтобы язык был актуален, он должен быть интересен молодежи. Да? Чтобы язык был интересен молодежи, это должно быть что-то, я не знаю, современное, что-то, что молодежи нравится. Там, может быть, это и хип-хоп, и рэп, хотя разная молодежь бывает. Молодежь не вся же хип-хопом, например, увлекается. Вот, поэтому я считаю, что вот мне всегда говорят, после того, как я услышу ваши песни, вашу музыку, язык для меня стал таким важным, я даже никогда на нем не говорила, и вот я стала к нему, то есть мне понравилось, как вы делаете. То есть я очень рада, что то, как я использую язык в моей музыке, иногда вдохновляет людей на то, чтобы вновь вспомнить его и так далее. Наверное, пожелание, чтобы они не забывали свой язык, свою культуру, чтобы они как-то, может быть, создавали свои какие-то группы. Есть ведь в Москве какие-то группы, есть группа Шурале, да, например, пусть еще больше, почему бы и нет. Да, поддерживайте музыку, занимайтесь. Вообще-то я не хочу никого ничем заставлять заниматься, но пускай делают то, к чему в сердце лежит. У меня сейчас начнется работа над альбомом «Алтыкан Ярату» на стихи Илдыз Минуллиной, прекрасной казанской поэтессы. Вот. И это я делаю с саунд-продюсером из Голландии, Михиль Холландерс. У нас с ним очень хорошие отношения, и мы это будем делать по интернету. Это будет цикл стихов, а также там будут какие-то бонус-треки.